Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Тэм, и мы сегодня будем играть такую игрушку Грэнни Смидж, или как-то ее называют. Это такая игрушка, где там нужно бабушка преследовать бандита. Давайте посмотрим видео. Сидела себе бабушка сидела, каталась и слушала музыку. Она очень любила яблоко. Аж тут вор пришел и схватил 3 яблочка. Она быстрее в сарай нашла свои ролики и поехала. Давайте начнем. Я уже здесь 5 уровней прошел, потому что они самые легкие. 6-й дальше идет потяжелее. Так, давайте. Здесь есть 2 кнопки. Это кнопка, чтобы левая, чтобы сальтухи делать. Ой, какая. Правая, чтобы сальтухи делать, а левая, чтобы... Сейчас вам покажу. Чтобы хвататься за всякие эти ленточки. О, видите? Я сейчас нажимаю. Очень тяжелый левел. Сейчас. И здесь нужно собирать яблочки. Не давать вору первым яблочко забрать. Вот видите, все. Я захватился, и нужно зажимать. Зажимать. Он не просто взял. Вот видите, я первым взял яблочко. И все будет. Давайте. Так, здесь мы можем отжимать. И вот так вот делаем. Давай! Прыжок! Опа. Нет, 3-е яблочко мое. Если он уже хватил яблочко, то нужно перезагружать уровень. Да, перезагружаем. Так, давай. Бабка дает. Бабка не дает. Вот представьте, вы так не можете сальтухи делать, а бабка может. Ничего себе. Что за... Я застрял просто. Не знаю, что. Бабка может... Бабка делает сальтухи, она зацепляется за вот эти вот штуки. Взрывается в шахту. Есть. Вот здесь еще дают опыт. Типа опыта. Вот все, давай. Опять мы здесь застряли. Мое! Оно ничье. Давай, бабка, жени, бабка женет, давай. Сегодня я хочу первые 3 левела пройти. Да, хочу обозредить. Блин, бабка впала. Давай, бабка, ты сможешь. Бабка сможет, давай. Обгоняй его. Хиа! Есть. Когда она его обгоняет, она говорит: ха-ха. Нет. Бабка, давай, ты сможешь. У-ху. Ха-ха. У тебя бабка просто жесть. Вот вы бы были бы в шоке, если увидели бы такую бабку. Вы будете реально в шоке, как она так делает. Нет, опять яблочко. Ну почему я не стою до яблочка? Почему? Ха-ха. Так нужно с вами делать. Так. Нужно просто на роликах догнать. Здесь нужно... Вон ногой. Не, давай. Бабка просто успела. Молодчина, бабка. Давай.
И 1000 опыта. И через реку припрыгнем. И наше яблочко потом. Мы должны первые прийти. Но все равно у нас все есть. Левел пройден. Есть. У нас 119 аж так. Чтобы выйти, просто нажимаем. Дальше у нас идет 7-й левел. Так. Бабка, давай! Еще 2. Да-да-да, я дал. Я не отцепился еще раз давать. Это какой-то уже с такими штучками. Когда... Не знаю, что это было. Бабка, ты сможешь? Давайте еще раз, простите, у меня как всегда. Ну почему? Я должен... Точно, не только вот это вот просто. Все нормально, только что. Опять простите. Ну почему это так, бабка? Как это возможно? Бабка просто не может, это не я. Это бабка все. Нифига себе! Нифига себе она может! Так, давайте выйдем. Проведем левел. Бы сказать. Бабка, давай, шали, все. Сейчас уже вот нормально. Как он делает это? Во, наконец-то. Давай, бабка, ты сможешь? Как? Ну почти же я нормально сделал. Есть! Наконец-то нормально. Я понял, как здесь. Что это было? Я не могу. Блин. Никак не могу с этим поделать все. Так. Так. Невозможно этот уровень, я не знаю как так его можно пройти, мой друг уже прошел. Уже... Понятно. Нажимайте сразу вот это вот. Нажимать, я понял, как здесь проходить нужно. У него такой еще плащ, я даже не заметил. Отжимаем и вот так вот делаем. Есть. Хорошо, будем без второго яблочка, может даже и без третьего. Ну, он же забрал. Хорошо, одно яблочко и последний левел. Ой,
Что я нажал? А, вот все. Плей. Типа, что здесь не будет монеток? Здесь уже нам нужно 3 звезды. Ой, на 3 яблочка. Что? Ха-ха. Нет. Ну что, будем без яблочек, что ли? Что, будем сейчас сначала. Так. Да ну блин! Ой, у меня... Да, очень сложные левелы. Есть, давай! Есть! Ну почему? Ну ты не ловишь эти яблочки. Это же было очень просто. Так. Вот это да! Бабушка врывается. Ты чё? Хопа! Хорошо, ну на этом все, дорогие друзья. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока!